Марселюшка. Ай, Марселька балдеет. Марселька ложится с нами спать. Саша его целует, да? Мальчик уже большой-пребольшой. Красавчик наш, балдежник. Как же мы тебя любим, наш самый красивый в мире дружок. Наша любимая собачка. Ой, пушистый такой, а пахучий, мы его покупали. Он пахнет так, что ни в сказке сказать, ни пером описать. Да, прелесть. Ой, ты боже, от удовольствия. Тьфу на тебя.